А те, що говорять, що, от, наприклад, Кличко, це, так би мовити, він був відставником е, олігархів. І сьогодні він в союзі з Порошенко і, і зустрічався в Австрії з Фірташом. Чого, чого вже в інших засобах масової інформації говорять про те, що він е, якби представник оцієї олігархії? Ну, вони, мабуть, збираються на щось. Чи вони заздрять йому? Ми, ми тут окрема чорці не збираємося. Думки, і, можливо, якось... Не ми, не ж, ми ще ж питаємо через те, що ми повинні ми повинні ще інформацію. тільки ж від вас. І оце бачите результат вашої діяльності. Це ж тільки один учасник у нас Майдану, правда? А от По великому рахунку і інтуїція, так? і знання, і досвід. Ось, ось якими критеріями. Надікав Рімлянів спорі рождається істина. Ми чомусь заповнили запомнили ту першу фразу. Но мало кто знает о том, что эта фраза есть продолжение. В чрезмерном споре истина теряется. Вот когда слишком много информации, когда плюрализм бьет ключом по голове, то, извините, начинается каша у людей в голове тоже. И у нас 23 кандидата. Теперь я очень быстро закончу про Порошенко. Если Петр Алексеевич, мама, да? Кстати, который был секретарем Рады национальной безопасности самообороны при Ющенко. Раз. Это группа любит друзей. Помните покойного Зинченко, который проводил пресс-конференцию, Порошенко стоял среди журналистов и говорил, по-моему, там, друг мой, что ж ты делаешь, ты что? первый скандал среди оранжевых. Дальше вот. Кандидат может и не самый худший, возможно, даже он будет нашим президентом, и даже не исключено, что, может быть, я даже за него и проголосую, не исключено. Ну, надо программу посмотреть. Вот чем интересен Порошенко? Как только его обматерили, извините, перед бульдозером, когда он останавливал, святое дело делал, когда, ну вот, на Майдане. Он тут же ушел в тень, перестал мелькать часто на Майдане и быть спикером. И тут же, получается, смотрите, рейтинги всех активных майдановцев вождей пошли вниз. Он не приелся, и он остался наверху. Теперь по поводу, когда он будет хорошим президентом. Если он действительно будет выбирать всех хороших попутчиков, потому что встреча с Фирташем в Австрии, об этом писала австрийская газета «Остерайх». Ну, знаете, проблемы Фирташа сейчас на Западе. Ну, Кто-то говорит, что именно Левочкин, не клюев, а именно Левочкин подставил Януковича с избиением людей на Майдане. Что это была игра Фирташа, который интегрировал свой бизнес под подписание ассоциации Янукович. И, грубо говоря, всех кинул, потому что играл с Западом, обещал. И тут же они его вставили в эту пику. То есть, ну, об этом можно говорить. Канал Интер это все снял и дальше пошел Тиражир, а тоже канал Фирташа. Понимаете? То есть роль Фирташа дальше... Вот Почему Янукович там вот так вот начал стрелять и не довел до конца там? Войска не вел, Путина не пригласил. Ну извините, люди говорят, 12 миллиардов долларов на Западе, в Америке. Ему просто звонили, говорит, Виктор Федорович, то есть красиво, что будет президентом, где деньги останутся, да? Ну, он боялся, наверное, как-то хотел быть между умным и красивым, ну, получилось, как получилось да. А с другой стороны, вот взять вот, если, я думаю, наши деньги наших олигархов тоже на Западе, всегда, когда оттуда подернут за веревочку, Двери будут открываться, поэтому если президент хочет быть настоящим украинским президентом, деньги надо переводить в украинские банки. Это раз. Во-вторых, заводы в России у Петра Порошенко. Недавно скандал в Липецке, помните, да, когда начали? То есть, с одной стороны, может и хорошо, если у меня там или у вас там счета на Западе, заводы в России. Да? Извините, традиционная кучманская система многовекторности. Но у Кучмы не было завода в России, а деньги на Западе, если лежали, то все-таки, может быть, оно и к лучшему, Майдан не захлебнулся в крови в 2004 году. И зять прогарантировал, люди прогарантировали, кучму не тронули, он войска не пустил. То есть, вот если Петр Порошенко продаст заводы в России, переведет деньги с Запада в Украину, будет очень аккуратным в выборе союзников, имея ну, допустим, может он и не виртуальный, а реальный, вот это же понимаете, да. вот тогда может он и будет хорошим президентом. Я вообще думаю, что выйдут во второй тур Порошенко и Тимошенко, как два тяжеловеса. Ну, революция прошла, но ну, новыми лицами оказались-то в принципе старые, я тоже это могу понять. Извините, но ну, быстро только кошки родятся. Политика нужно растить, и не всегда получается. Государственного деятеля вообще это ну, случайное я, явление. Я, я...